Я тебе уже 20 лет вершу. Дай побыть одному. Не 20, а 19. Мы с 9 лет дружим. Сунул, сунул, как я выгляжу? Ну что, отлично. Посмотри внимательно. Красотка. Отлично, он безответной любви, а? Просто любить изо всех сил. Разве нет? Сложно, что ли? И понимать тут нечего. Трагично, что ничего не сделать. Сердце болит. Не поддается контролю, и это никак от тебя не зависит. Погоди-ка. А откуда тебе знать? Вот то сам пережил. Тебе холодно, потому что ты легко одета. Эй, иди сюда. Прикинь. Что? Я хуже карие трехминутки. Карие трехминутка за 3 минуты покоряет вкусы людей. Топай давай, поздно уже. Умойся перед сном. Смотри, не вырубись на диване. Кто там? Почему так долго? Иди в кровать. Холодно. Холодно. Вчера было холодно. Да, окоченеть можно. Едва не умер от холода. Мы просто замерзли. И искали источник тепла. Как цветы, солнышко. Надо было выживать. Спасли друг друга от смерти.
Стой. Вот. У тебя что, шарфов нет? Держи шею в тепле. Спасибо. И чем мы занимаемся? У меня вопрос. Какой? О твоей безответной любви. За что ты полюбил ее? Восемь лет назад я осознал, что уже в нее влюблен. Почему я в нее влюбился? Помимо мамы, она единственная, кто верит в меня. Что бы я ни делал. Всегда говорит, что я лучший. Признаюсь ли ей? Да. Я ей признаюсь. Я всегда считала, что ты намного лучше меня. Заботься о себе. Затусим, когда вернусь. Я сделал джем из мандаринов, он на кухне в шкафу. Это лучше, чем просто мандарины жевать. Мне достаточно увидеть Энсу, и на сердце тепло. Когда завязываю ей шарф в холодный день, я счастлив. Глупо, да? Мне нужно кое-что сказать. Позвони, как увидишь. А, еще, Энсо. Ты хотела мне что-то сказать. Что именно? А, точно. Ладно, тебе бы шею прикрыть. Это не нужно. Просто стой. Ты уже забыл, какие холодные зимы в Корее? Возьми мой шарф. С этой модой ты весь замерзнешь. Это мои слова. Суну, какие планы на вечер?
давай погуляем. Это любовь. Я считала, что безответная любовь как миленькая легкая влюбленность. Но каждый раз, когда думала о тебе, сердце так сильно болело, что до дома доползала совсем без сил. Но больнее всего было в мысли, как одиноко было тебе последние 8 лет. Больнее всего, что я так долго этого не понимала, Сону. Прости, что слишком поздно смотрю тебе в глаза. Что не поняла быстрее. Не мог закончить, потому что уехал год назад. Теперь дописал. Будь со мной, я люблю тебя.